Закончилось лето. Опустели пляжи и места отдыха на природе. А что же осталось лесу? Если каждый отдыхающий выбросит в лесу в среднем 2 килограмма мусора, сколько это составит в неделю, в месяц, а в год? Эти горы мусора природа будет перерабатывать сотни лет. Хочешь отдыхать в чистом месте? Убирай за собой.